Одно из главных правил при производстве цемента – не останавливать эти гигантские печи. Здесь во время обжига сырье превращается в конечный продукт. Малейший сбой может негативно отразиться на его свойствах. Круглосуточно. И чем дольше она работает, тем лучше. Потому что каждая остановка влияет на футировку, на ее износ. Внутри печи свыше 1000 градусов по Цельсию. Для равномерного обжига клинкера, из которого производят цемент, в многотонную установку непрерывно вращают мощные двигатели. Это самое энергоемкое производство в Центральной Якутии. Две этих печи суммарно производят до 60 тонн цемента в час. В следующем году с запуском третьей производительность будет увеличена в 1,5 раза, а энергопотребление увеличится на 18 миллионов киловатт в час. Такому резкому увеличению потребления электричества помогли реформы, проведенные в тарифной политике. Подешевевший сразу на 50% киловатт позволил сэкономить промышленному предприятию значительные суммы. Инвестиции в расширение завода и строительство новой энергоемкой печи делают якутский цемент конкурентоспособным и позволяют полностью закрыть потребности региона. Мы выгадываем в этом году, выигрываем 180 миллионов. Все, а куда эти деньги девать будете? Естественно, мы новый завод строим. У нас только проценты банкам платим в год 190 миллионов. Для таких, как мы, которые развиваются, новые рабочие места создают. Это тариф даже помог нам нормально жить, прибыльно работать, налоги, зарплаты платить. Для поселка Махсагалох Якутцемент – единственное градообразующее предприятие. В нем занято треть работоспособного населения. Расширение мощности позволит трудоустроить еще около 100 человек. Тем временем муниципалитет пытается избавиться от статуса моногорода. Дешевая электроэнергия способна полностью перестроить экономику. У нас даже есть проект такой, именно сталелитейный комплекс по производству арматуры. И он очень энергоемкий. Там один стан только потребляет 3 мегаватта. И в этом отношении, да, вот это понижение тарифа будет очень хорошо. Закон о снижении тарифов на Дальнем Востоке президент Владимир Путин подписал 29 декабря прошлого года. В среднем по округу для промышленных потребителей электроэнергия подешевела на 30%, в Якутии почти на 50%. Понижать энерготарифы в ДФО решили за счет их повышения в остальных регионах России. За чей счет благое такое деяние и сколько это в деньгах? В среднем тарифы в первой и второй ценовой зоны, это значит Урал, Сибирь и европейская часть Российской Федерации, повысится чуть меньше, чем на 1%. Подарки для Дальнего Востока, они нужны. Скажите, пожалуйста, почему мы должны повышать у себя, хотя мы считаем, что в Ростовской области надо снизить? Споры о том, кто должен платить за Дальний Восток, то и дело возникают в Государственной Думе, даже после вступления закона в силу. Наиболее перспективная идея – сделать единый тариф по всей стране. Надо делать так, как было раньше, регулировать тарифы, имея в виду выравнивание них в масштабах всей страны. А не по каждому улусу и аласу. Вот это будет правильно. Тогда мы можем использовать и перетоки между энергосистемами, тогда мы можем использовать преимущества каждой энергосистемы. Впрочем, единственное, что объединяет экспертов, нужны серьезные инвестиции в энергетику. Для начала построить новые магистральные линии и забрать излишки киловатт из крупных изолированных районов. Тогда на помощь придут сразу 9 часовых поясов. Пока в одном регионе ночь и потребление падает, свободные киловатты можно направить туда, где максимум дневного потребления. Организовывая мощную связь Востока и центра страны, можно использовать вот это время, когда, положим, нагрузка на Востоке падает, а дальше на Запад она возрастает, и передавать эту электроэнергию на Запад. Страна единая, единые сети, тарифная политика единая. Дешевую избыточную электроэнергию в Якутии вырабатывает каскад Вилюйских ГЭС. Он изолирован. По соседству главная проблема региона – дорогая арктическая дизельная энергетика. Но даже средний тариф получается высоким. Крупные промышленные потребители уходят на оптовый рынок. Сбросить с плеч Арктику мечтает и Алроса, главный спонсор перекрестного субсидирования. Западная Якутия, там тоже строим линию электропередач. Вот. Она, безусловно, тоже захочет уйти на дешевую электроэнергию. Вот. И проблемы начались у самого Якутскэнерго. То есть Якутскэнерго теряла рынок свой. Только из-за того, что в главных своих генерирующих районах, Западной Якутии, Центральной Якутии, Южной Якутии, они стали терять.
Стабилизировать ситуацию помог закон о выравнивании тарифов. Только в 2017 году Якутия получила безвозмездных поступлений в размере 15 миллиардов рублей. На будущий год предусмотрено увеличение субсидий. Помимо очевидной пользы для крупного бизнеса и предпринимателей, повышается надежность самого энергохозяйства. Только город Якутск на разнице тарифа на уличном освещении за полгода сэкономил 20 миллионов рублей. Порядка 50 опор новых поставим, закупим новые шкафы управления и подадим заявку, уже подали на новые светодиодные светильники. Мука на 5 рублей, сайра на 4, молоко и вовсе на 10 рублей теперь дешевле. Сэкономив на электроэнергии, крупные торговые сети пересчитывают цены на социально значимые товары. Кроме того, дешевый тариф позволяет инвестировать в развитие собственного производства продуктов питания. Главное, чего ждет бизнес – стабильности на энергорынке. Нужно понимать, к чему идти дальше. Да? Если будут высокие тарифы, да, мы не сможем обеспечивать, да, там, производство какой-либо продукции, то есть не сможем обеспечивать потребности наших покупателей, горожан. Принятый закон о снижении тарифов будет работать всего 3 года. Такая краткосрочность настораживает предпринимателей. Нельзя посчитать финансовую модель новых проектов, а значит, не стоит и начинать. Что будет с киловаттом после 2019 года, сказать точно пока никто не может. Авторы и сторонники программы настаивают на ее продлении хотя бы до 10 лет. Этого времени будет достаточно на реформу энергетики для естественного удешевления, а потребители получат внятную тарифную политику на ближайшие годы. Дмитрий Макаров, Владимир Армаков, Вести, Якутия.